тебе Любава в бороду. Я говорю, Любава Лазаревна, мне понравилась бороду? Не понравилось. А чего так? Народушку-то как воды льё, а робить никто не хочет. А как же так дымашка твоя? Тоже и горожаха теперь? А я ей не крашу. Оля! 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 Тетка Люба, мне головой умыться. С головой? Да. Давай, лей на голову. Ну, смой в себя архангельскую пыль. О! Хорошо. Хорошо. Ну, Александрович, О. а ты это, на чем прибыл? Со всеми в автобусе трясся, али на легковуке? На Райкомовской. Ого, ты ж ты? А где вы теперь служите, Федор Александрович? В Ленинградском государственном университете, заведующий кафедрой советской литературы. А сколько зарабатываете? Да ничего, на жизнь хватает. Ну, девы, смотрю, все в сборе. А Да. где же Глебовна-то, а? Где же наша главная пивунья? Умерла. Умерла Глебовна. Да. Как это померла? Из-за печени доктора говорили, которую потрушали. Ну, онкология, Федор Александрович. Рак печени. Чего? Печень, говорит, рак сгрыз. Вот что печень? Из-за девок, Александрович, девки в могилу свели. Старшая Валя, мать ей учила, бывает 15 лет учила. Приехала с женихом, свадьбу сыграли. 45 человек было. Да, вот как матерь ее почитала. А она через месяц письмо. Совместная жизнь с Геной не совпалась. Разошлись по-хорошему, с миром. А у матери от этого мира чуть сердце не лопнуло. Да, ну а петлю на шею матери накинула младшая. Да, Олюшка, девкой обрюхатила. Да ладно было человека. А вот алиментчика у Александровича... Ладно, не лети. По медицине померла Александра. По что? медицины. По что по медицине? Господи, мала пенсия. Да ранее в колхозе робили, за работу ничего не получали. Сейчас сидим, паш целый день дерем, и денежки идут. Хорошо. Да хорошо, девы. Хорошо, 12 рубликов на дороге не валяется. Одного хлеб сколь можно купить. Да еще на чаек, на сахарок его останется. Так уж по доходу не живи. Нет, девы. Спасибо советской власти, не забыли нашу старость. Я за ей каждый божий день молюсь, и сейчас помолюсь. Все удержки, какие дома были, на него свалила, а тут вот у листвы немного приоткрыла. Степа, говорю, можешь посмотреть то к району подъезжам. А он меня сам просил. Мама, скажи, ковды к району будем подъезжать. Ребенок ведь. Дали свои деревни не бывало, охота на белый свет посмотреть. И тут Степанушка у меня голову приподнял. Мама говорит, как светло-то. Какой вот у нас район.
красивой. Все. Кончился. Так на руках у матери духи испустил. Что ты, старуха дика? Сказано тебе, война Степу съела. Да может быть не война. Над старшими я-то не война, малой возле меня был, я не доглядела. Да когда тебе доглядывать, ты в лесу была? Что бы то было, если я на день наш попозже выехала в лес? Ты мне дашь спокою? Дашь ты мне спокою или нет? Еду, подъезжаю к деревне, в одной руке вожжа, в другой Иван при смерти, а на нас снова смерть. Мужики с кольем на самом въезде в деревню. Убить! Убить! Ревут. О, беда, о, горе горькое, прошайте, родители, прощай, доти, сирота, тут нам и живот отдать. Некуда деваться, на утек ехать догонят и вперед порешат. Вспомнила, есть у тебя заступа, Господь Бог. Взмолилась жарко, Господи, говорю, яви чудо. Не за себя, говорю, прошу, мужу бесповинному не дай помереть, дочерь нашу не осироти. И тут мне голос сверху: крестом да огнем, крестом да огнем. А где огонь? Где крест? Стоим на въезде в деревню, народ пьяный, с кольем, собаки воют. И опять Господь Бог пришел ко мне на помощь. Выдернула я кол с огороды, колу кнутові шеременки привязала крест, а огонь, сарафан, голова у Ивана обмотана была, и что там в лесу себя сняла, на крест от намотала, да в туе со смолой к телеге привязан был. И вот народ с кольем, да с палками на нас, а я на их с крестом огненным в одной рубахе исподней. И вся заливаюсь молоком, вся рубаха вымокла от ворота до подола. На колени говорю, ироды, поклянитесь, говорю, словом Божьим, что никогда более не тронете мужика. А то вот те Бог сейчас всю деревню спалю. И пали ироды пред Божьим крестом да огнем. Не будем более Соломида, прости. Come on, let's twist again.
Какой? Какой бывает, когда человек на пенсию выходит? Так это юбилей, что ли? Ну так, наверное, только ученому. Мы упня, ты погляди, как я вся вынарядилась. Кто в таких нарядах за овцами едет, Толя, а? а я как без подарка, ты посмотри, в чем я одет.
не задам. Не жалей моей картошки, топай прямо по глядам. Срамница, постыдилась бы людей, бога ради. Цыц у меня, а то же во всех мужиков отобью. Малаха, ты погляди. Да у нас с дочерями поменялось. Это вам на пенсию пора, а не матери. Вы сколько году-то пляшете, а? А я, может, первый раз за всю свою жизнь. Верно, дуй, Катька! Гармонист, а ну Кроличка, люби ее, она интеллигентская. Но и я ее не хуже, хоть интеллигентская. Мама, коров пригнали. Там, где небо чисто, чисто, где ночь белая лежит между берегов тенистых. Речка Пинега бежит, вьется речка Пинега в северном просторе.